Здравствуйте, наши юные друзья! Сегодня мы будем слушать Артура, Пятерку, Мельшера, Джаклуни. Трек называется «Не кашляй». Вот тут что-то написано, что 18 есть вам или нет. Надеюсь, у нас 18 плюс у всех. И перед тем, как мы будем это слушать, напоминаю вам о том, что у нас есть свой телеграм-канал, куда вы можете прийти и поучаствовать. У меня есть 2 книги, которые я выложила на Литрес, и хотела бы, чтобы вы ее скачивали, читали, делились впечатлениями и помогали мне ее распространять. Ну и у Максима есть игровой канал, который тоже нужно посещать. Ну, пока вы это делаете, мы слушаем эту песенку. Даже, например, вот то, что ты просто упоминаешь Ашку в треке, это уже, допустим, для меня отвратительно. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Я реально поздоровался. Курил. На жестком режиме, как живой, не пойму. Позавтракал дымом, после им пердану. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Я выхожу из тумана, да нет, не пьяный. 10-й аквила под кольца, на кольца 3-5. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Чувак, с тобой все в порядке, в баке не жижа, а слизь. Пока ты курил пятку, я уже курил кис. Здесь винограда с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, Я же закашлял. зовешь себя французом, потому что Боже мой. или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сел деда, я, кстати, твоего батю. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Я, Да, друзья мои. эй, бы я на строке, сменил кент на тройку, чел ты хочешь Ашку, я твою мамашку, какого хрена у нас в классе пахнет фруктами, встал, вышел, завтра с папой в школу, сука, talk to me, Так, друзья мои, ну, что я хочу сказать. Больше всего мне понравилась девочка. Она тут, наверное, вот эта Джаклуни. Или Артура. Артура? Девочка кто? Девочка. Вот самая приличная и самая симпатичная была девочка. И она вообще как бы была такой сама по себе, а мальчики были просто ужасные все. Особенно Пятерка. Вот. Ну, Мельшер, конечно, был более-менее ничего. А все остальные были так все. Вот. Ну ладно. Теперь давайте оценим. Что нам оценивать, даже не знаю. Ладно, давайте оценим. Что у нас с текстом? С текстом у нас все плохо, потому что я каждый раз говорю, нам что, не о чем больше читать? Мы что, настолько с вами... В общем, всегда должен быть смысл. Хоть какой-то. Кури, не кашляй, это не самый важный смысл. И вот что, больше не о чем песенку спеть? И вообще, каждый раз, когда вы там говорите «кури», я сразу напрягаюсь, потому что, возможно, я там что-то не поняла. Но вы теперь знаете, что у нас есть народный контроль, который наказывает за плохие песенки и плохой смысл. Поэтому прежде чем городить ерунду, думайте, о чем вы там читаете. Вот. Поэтому за смысл я поставлю 5. Выше не могу. Значит, по музыке. И музыка была так себе. Я тут недавно послушала песенку, наверное, каких-нибудь 70-х. И подумала, боже мой, какие же раньше были красивая музыка. То есть я ее слушала не просто так, а оценивала. И поняла, насколько раньше музыка, хотя 70-е тоже не моя музыка. Иди ж ты, какая она была красивенькая. Вот, поэтому за музыку, ладно, 6 поставлю, так и быть. Вот, атмосферы никакой. Вот эти мальчики, которые при девочках непонятно что. Вот эти башни, которые прикреплялись ко всяким Мельшерам или к Пятеркам, или еще к кому-то.
Ну, в общем, короче, ужас, ужас. Никакой атмосферы. И вообще еще 5. И еще 5 и клип. Клип тоже был на 5, не выше. Итого 21 делим на 4, 5,25. Позор, а не песенка. Ну, единственное, что было положительного, это девочка и то, что было складно. Всем пока.